Основу образу творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця неросота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово як інструмент творця надзвичайно спішно можна і потрібно. Використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі за умови, якщо ця справа є відображенням задумі від творця Всесвіту. А тепер давайте ну, подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах. Це було ще сім, скажу, 15 років тому назад рано утром. просто вот как-то плохо себя почувствовала, но у меня давление э, и резко поднималось давление, опускалось, и я утром встала, это было, может, где-то 6 утра, и думаю, я не знаю, может, кофе выпью, как-то, может, мне легче станет. Когда я зашла на кухню, э, у меня ощущение, э, ху, ну, у меня вот, э, вот это сплетение солнечное здесь mm. же, да, находится, mm. вот здесь отсюда у меня пошел холод. Но это быстро все происходило, вот, вот отсюда холод, и он как-то резко по всему телу, и я отключилась, вот. Я э, помню только, значит, э, темнота, и вот я вижу свет, вижу свет, и у меня такие, как я себе думаю, э, мысль такая появилась: э, Боже, а свет вижу, думаю, наверное, он просто у меня глаза не выдержат этот свет. Мне так показалось, mm -hmm. вот глядя на этот свет. Но когда я в него попала, когда он меня стал окружать, я вроде бы как бы даже вот этот страх, у меня был страх от этого. И тут резко, знаете, блаженство. Такое блаженство, которое не испытывала в своей жизни, не, не приходилось мне такого, mm -hmm. такого счастья испытывать. Слово блаженство, я считаю, это самое... Вы понимаете, все ощущения, которые были у меня там, наши слова, они полностью не характеризуют Абсолютно это состояние. Да, состояние. Потому да. что они с, вот, с нашей жизни, они вот предназначены, я думаю, все-таки нам да, здесь. Да. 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 Но вот так, чтобы приблизительно было понятно, что я испытала. И когда я попала в этот свет, в это блаженство, этот свет, он такой голубой но настолько яркий и вот что эта яркость вот допустим если вы свет яркий включите лампочка да. естественно будет больно глаза а здесь вот такой яркости свет наоборот он только удовольствие от этого получал. Мягкий, приятный, да и вот когда я видеть только один свет и здесь я вдруг понимаю и ощущаю, просто слышу, как бы, э, что есть, э, ну вот скажем, как сейчас бы я сказала, люди Вы что произошло, потому что увидели плоть. Да, нет, а еще да, момент, я же, э, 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 когда я попад, попала в это блаженство, я посмотрела, как бы вот как ощущение, что я вниз посмотрела, да. видела тело. Я четко ощущала. Э, когда я думала, я, я, я думала так, я, вот, то, что находилось э, в этом свете. свете, это было я, а там? А, а там было четко, я понимала, что это мое тело. Когда я на нее посмотрела, первое, что, знаете, я вам честно хочу сказать, ужас, ужас мерзости. Вы знаете, Боже, какое мерзкое это тело, это дословно, вот, и, и вот ощущение этого счастья, Только и потому то, что у было больно и да. Да. страдания вызывало. Да, да, поэтому оно, у меня такие ощущения. И вот ощущение, что там присутствует, и вдруг я понимаю, что таких, как я, невидимые все, но все друг друга слышат, очень много. Mm -hmm. И первое тоже ощущение было, ой, как много, но не было у меня мысли людей, конечно. Вот все равно как-то вы понимаете, я понимала, что это, это уже не люди там Мяту, находятся. Ага. Вот. И тоже мы такая меня посетила. Как же мы тут все поместимся? В объеме это, да? Да. И вдруг понимаю, что количество очень большое, но места всем почему-то хватает. Никто никого не толкает. Понимаете? Никто ничего. И вот мне это все вроде бы понравилось. И тут вдруг на уровне телепатии, вот как я ощутила это, и это происходило со всего вот этого вот света и шла информация, не угу. то, что кто-то мне конкретно, вот эти как бы люди, которые как бы там присутствовали, они присутствовали, я понимала, что здесь вот этот, здесь это человек, а это вот с этого всего света, пространство, это, да, да почему-то я восприняла, что это мужское начало, угу. вот, я получила информацию вернуться в свое тело. Mm -hmm. Первое ощущение это было, был приказ, Боже, или... это вот самое интересное, вы понимаете, это был не приказ, но ослушаться не имела права. Просто я это понимала, что <coughs> у меня трепет был перед вот этим, значит, простран... не пространством, а именно. Тот, кто обратился, вот послал эту информацию, вот перед ним, я понимала, что я просто даже не могу подумать, что-то сделать по-другому. Угу. Но это был не страх, знаете, ослушаться там страха, страх у человека. Нет, абсолютно страха не было, а преклонение, скажем вот так. И вот четко выполнить я должна то, что мне приказали. Может, это э, практически приказ в истине и правильности Получается, да. тоже необходимо. Потому что необходимо в первую очередь для... Вас, я понимала, душа, раз мне бог... сказали, я должна То, это сделать, хотеть я не хотела. Угу. Но я понимала, что я должна это сделать. Вот, и желания у меня не было. Конечно, вы же понимаете, после мысли, что это мерзкое тело, и вдруг него, после такого блаженства, возвращаться, конечно, совершенно радости я не испытала. Но вот переход я чувствовала тоже. Помню я этот переход. Угу. Вы знаете, уход. И возврат был болезненный. Очень. Но я так понимаю, что это тело, естественно. Более того. Вхождение в тело. Вот. И опять же, вот мне кажется, вы знаете, наверное, вот где-то вот здесь, наверное, это происходит. Мозг включается просто. Потому что когда потерял сознание, мозг отключился. Но мне кажется, я когда начала входить, вот эти ощущения, и только потом начались ощущения, вот, что ты начинаешь соображать головой. Понятно. Что после этого изменилось? А что изменилось? Да, очнулась, вообще не понимала, что происходит. Потом начинаешь все анализировать, то, что ощущения, У -у -у. то, что видела. И, и думаю, боже, какой кошмар! Как э, оказывается, там есть жизнь, вот и и что у меня, вы знаете, после изменилось отношение, изменилось отношение к деньгам и mm -hmm. mm -hmm. Вы знаете, честно вам скажу, может быть даже в какой-то степени я была скупа. Вот было до этого момента, вот, да? да? Да. Потом у меня это вы знаете, как это перестало, э, ну, то есть я э, волновать, именно волновать. Я понимаю, что без денег мы жить не можем, uh -huh. что надо зарабатывать, быть uh -huh. успешным человеком. Я это все понимаю. Но то, что деньги вообще надо ставить. Приоритетом. Да, где это ни в коем случае, ни в коем случае. Вот, изменилось, вот никакой у меня жадности. Я, знаете, я вам хочу сказать. Когда отдаю деньги. Получает своего рода удовольствие. Очень хорошо. Сейчас вот, идет, да, формата, да, вы знаете, что я это вот тоже со временем обратила внимание на это. Вроде бы, думаешь, вот на что-то собрать надо, думаешь, вот собрал там копеечку, там что-то И потом я почему-то чувствую, что они меня, ну как вам сказать, вот эти деньги, если я собирала, мне жел... не хочется их отдать. Понятно. Вот такие Движания, вот решения. Да, молодых, вот это и вот. И, и получаю вдруг... После mm -hmm. этого. Ну, ви всі зрозуміли, що дійсно в свій час Антонін Віктор була клінічна смерть. Дійсно, був перехід з фізичної плоті на рівень інформаційних е, сфер планети Земля. Е, почули ми, що там відбувається. страшилок там немає. Mm -hmm. Напаки багато світла, радості, гармонії і любові. Yeah. І це зрозуміло. Чому? Тому що, якщо логічно вибудувати ті речі, про які ми постійно говоримо, сам творець це єдине інформаційне поле навчання творення вдосконалення, він існує завдяки тому, що він навчається, творить і вдосконалюється. І він сам є любов і гармонія. Що ще найважливіше, ми зрозуміли? Те, що коли Антоніна Вікторівна повернулася назад свою фізичну плоть, ще раз повторюю, людина це в першу чергу дух і душа. Не плоть, а дух і душа. Вона повернулася в одяг, в якому раніше знаходилася. Все в неї змінилося, тому що, поки вона перебувала в тому просторі, звичайно, вона отримала дуже великий обсяг інформації про ті речі, які є істинними. І змінилося її світогляд. Тобто вона перестала говорити, робити ті речі, ті помилки, які робила раніше. Тобто, можливо, десь. Трошечки занадто е, сприймала матеріальні блага або занадто багато любила гроші. <реш> да. цю фізичну матерію, енергію. Можливо, вона десь трішечки на когось могла ображатися, десь може когось могла там ненавидіти. Вона, наскільки я бачу, почала зовсім по-іншому, гармонійніше відноситися. По-перше, в неї пропав страх, так ми зрозуміли. <реш> Коли в людини пропадає страх, ця людина має право на вдосконалення, на еволюцію, на розвиток. І це я хотів би надзвичайно важливі речі підкреслити, тому що лише та людина, яка позбавлена страху, має право на розвиток. Та людина, яка постійно труситься, боїться, оглядається назад і турбується незрозуміло про що, грошей не вистачить, машини, там, друге, третє, четвертого, п'ятого здоров'я, вона не має право на гармонійне існування, тому що вона порушує правила буття. Це дуже важливі речі те, що Антонін Вікторовна зрозуміла. Що треба відноситися до навколишніх саме таким чином: гармонійно, з любов'ю, шанобливо, з вдячністю. Тому що отримуєш в зворотньому напрямку те ж саме. Як ти до людей, так і люди до тебе. Да. Як ти до планети, так і планета до тебе. Як ти до навколишнього світу, так і навколишній світ Тільки до тебе. Це добро. Тільки добро. Цифрона 19. Швидкісний спуск. Конусе здвуження. Морок! Бруд, чвари, вихід, перемога, гвинтоподібний підйом піраміда, натиск, відсіч, під, сльози, вершина. Досягаю!